Всем привет! И с вами Катя Тян. И сегодня я буду вам рассказывать о себе. Первый вопрос. Как меня зовут? Меня зовут Катя. Сколько мне лет? Мне 11 лет. В каком городе я живу? Я живу в городе Саратов. Как часто будут выходить мои видео? Ну, мои видео будут выходить в субботу-воскресенье в основном. И также по настроению. Следующий вопрос. На какую тему я буду снимать? Ну, в принципе, я буду снимать всякие распаковки, влоги, теги. теги и так далее. Также челленджи. Как я узнала о Ютубе? О Ютубе я узнала от своей лучшей подруги Яны э, Русской. Также вы можете подписаться на ее канал. Ссылка будет в описании. Следующий вопрос. Как зовут мою, мою лучшую подругу? Мою лучшую подругу зовут Яна. Также одноклассники. Ну а у меня Даша, Настя и Катя. Следующий вопрос: будешь ли ты с ними снимать видео? Ну, с Дашей Настей и Катей, возможно, нет. Ну, смотря как. А вот с Яной я буду снимать видео. Следующий вопрос как мои родители относятся к Ютубу? Ну, поначалу мама говорила, что вот, не, на, не лазь сюда вирусом, все. Я ей говорила, какой вирус. Так. Потом э, мама увидела разные каналы, то есть, ну, также она увидела моих подруг на этих каналах, и мне все-таки разрешила. Папа относится так же к Ютубу очень, я бы сказала, хорошо. Какой мой домашний питомец? Ну, если у меня домашний питомец, питатель... У меня он есть, это моя кошка, зовут ее Уси. Какую техники я буду снимать видео. Какую технику я буду снимать видео? Дубль три. три, третья попытка. На что я буду снимать видео? Но. Да, конечно же нет. Я буду снимать на свой э, фотоаппарат Можно сказать, он мини-профессиональный. И если вам понравилось видео, то обязательно подпишитесь на мой канал, ставьте пальчики вверх, пишите позитивные комментарии внизу. С вами была Катя и всем пока. Неудачные и кадры! камеру я... На что я буду снимать? На говно ты будешь снимать. Продолжаем. Слезы у моих ног. Смешно? Да, да. Нет. Это были все неважные кадры и всем пока.